Всем привет! Новая серия. Ну так, чтобы не валялось. На месте. Сегодня поговорим о полиуретане. Полиуретан под заказ. Моя первая реклама, бесплатная реклама. Если вас интересует изделие из полиуретана, напишите мне, я вам дам контакт. Компания занимается реконструкцией, грубо говоря, всего резинового. Она может сделать из полиуретана все или сделать реконструкцию ваших соленблоков, резинок, отбойников, пыльников или чего-нибудь еще. Не только на Mitsubishi 3000 GT. Я сделал себе реконструкцию. Это у нас опоры двигателя. Оказывается, в 3000 GT опоры двигателя разной жесткости. 3 опоры одной жесткости, как бы стандартной резиновой жесткости, а одна опора по шору намного жестче в оригинале, то есть по заводу. Наверное, на нее какое-то идет более сильное усилие или что-то еще. Я думаю, не просто так японские инженеры сделали одну опору жестче. Они могут вам произвести втулки стабилизатора, или, как для примера, пыльники на шаровые опоры, или вот соленблок, тоже реконструкция, или, как пример, вот эти, передний рычаг, соленблок без внешней втулки. Я вот еще думаю, вот это из полиуретана заказать, переделать. Там можно все переделать. Оператор пришел, наконец-то. На месте? А то самому как-то неудобно. Так вот, полиуретан под заказ. Если вас интересует изделие с полиуретана, пишите мне, я вам дам контакт. На месте? На месте. На машину возвращаю всегда уже то, что готово. Трубка, она была так. Шпон. Mitsubishi. Я не помню, как оно было. Теперь вот это. Тоже не помню. Вот так, наверное. Ну и сверху было вот это. Вот так, наверное. Ставим опоры двигателя. Перед тем, как говорить, что полиуретан плохо ходит или не выдерживает, все это неправда. Если полиуретан сделан из говна и палок, не по правильной технологии, понятно, он разваливается. Но полиуретан и по температурной стойкости, и по растягиванию лучше, чем обычная резина. И производство, то есть реконструкция, по-любому будет дешевле для вас, чем оригинальная запчасть. Советую. На машину я не возвращаю ничего ржавого. Гаечка. Какая она стала красивая. Готовлю крепление опор двигателя. Еще горячая. Готово. Ставим на место. Сейчас немножко будет застой, потому что мне стучат в ворота. Выключай. A few moments later. Слушай, долго мучился, не мог вспомнить, как железка-то стоит. Разобрался. Это так. И еще одно крепление. На месте. На месте? Выставляй. Да. Так, поехали. Дальше. Первая опора. Ставим на место.
Она была там. Нужно подуть. Вот так. О, красотень. Внутрь резьбы, конечно, неудобно, поэтому снаружи резьбы. Неудобно мне в перчатках. Хоть ты меня прибей. Пальчиками прикрутили. Уронил клей. Что они такие длинные, конечно, я не знаю. Точно отсюда? По любасу в какой-то серии я очень долго искал, подбирал, куда какие болты, вспоминал, по видео смотрел, фотографии пересматривал. Болтики я отворонил. Я так скажу, если был бы чемпионат мира по воронению болтов, я бы победил бы. Сами опоры я отпескоструил, вскрыл бруноксом и покрасил юпол раптором, они красивые. Ну и понятное дело, полиуретан, который не мягче, не жестче, а по шору реконструкция оригинальных. 60-70 ньютонов. Ну, давай затянем. Есть. Есть. На месте. Следующий пациент это у нас вот это. Следующий пациент. Тоже полиуретан, тоже под заказ, тоже реконструкция. Сейчас встанет на место. Как бы так сесть. Ой, слушай, красота. Так, а надо вспомнить, как это было. Вот так или вот так. Хорошо, у меня есть книжка. Нужно подуть. Люблю дуть. И, по-моему, оно было вот так. По старой схеме. Болт. Клей. Так, что я закрываю, сейчас опять открывать. Да не падает. Не падай. Я ж только пришел, куда все падать начал. Обычно, если падает, то уже после 4 часов гаража. Красивые такие, чистые, не ржавые. Подушки были ржавые, да, пипец? Подушки были тоже ржавые. Может, фотографию вставлю, если найду. Как они были до того, как. Кто там? A few moments later. Эти болты закручиваются на 45 ньютонов. Раз, два, три. 45. Как в книжке написано. На месте. Следующее. Вот это. Крепится она вот так. Или вот так. Расстояние между дырками разное. Поэтому тут только одна возможность ее поставить. Но для того, чтобы ее поставить, иди сюда, давай. Нужно вытащить красивые резиночки, которые я вернул на место. Какие они красивые, ай, какие они красивые. Там, где черная, значит, была ржавчина. Вороненый, хороший. Появился. Головка пошла. Хап. Повиси пока криво. Я не могу понять, почему нельзя было отсюда их сделать, чтобы закрутить в раму, как он не делать дырок. Я же говорю, я же не японский инженер. Они придумали так. Насадил, намазал. Насадил, намазал, засунул. А тут мешает амортизатор. Блин. Нашел я вчера в Америке вот эти шланги, комплект металлические. Штальфлекс называется на немецком. Не знаю, как на русском. Слушай, они должны же быть гибкими. Так они и есть гибкие. А как они могут быть? Они называются штальфлекс, поэтому... Как они могут быть металлические? Примерно как в туалете воду подключаешь. А, я понял. Они просто Всё. держат высокое давление. Все, понял. Как в душе этот, да, хрень? Подача воды на унитаз. Примерно. А их нельзя использовать. Не, ну можно попробовать, конечно. Главное не уронить, а я уронил, да? А потому что если он туда свалится, блин. Машину придется переворачивать. Вшум, там.
Такая штучка. Уронил все-таки, да? Достал. Слушай, последняя серия, 60-я, когда приезжали Максим с Андреем. 40 минут получилось. Поговорили. Проехали на батуте, Да. мясо пожарили, Советую посмотреть. палеты сжег. Палеты сжег. А тут нужно идти за углентелем. Вот она. 45 ньютонов. Ха. Мало. Я специально руками обычной трещоткой не затягиваю. Был у меня горький опыт. Руки сильные, Руки сильные, блин. болты слабые. Болты слабые, точно. Пришел серию снимать. Сначала жена Колина пришла, потом Стой, папа мой пришел. Инспекция. Да подожди ты, инспекция. Последний. На месте. На месте? Обязательно нужно подуть. Какой он красивый. A few moments later. Ну так вот, полиуретан под заказ. Если вам интересно, напишите мне комментарий, я вам дам контакт. Вот моя оригинальная опора, которая была, и она у меня была порванная. Вон, видишь, вот. Хоп. Порванная. Видишь дырку? Это вот это. Вот это. Теперь она у меня полиуретановая и не порванная. Также я сейчас заказал. В Японии осталось 9 штук. Отбойники на передний амортизатор. Хочу, чтобы они тоже сделали это из полиуретана. Передние втулки стабилизатора мне сделали из полиуретана. А задние, сейчас я тоже закажу новые из Японии. И их сделают тоже из полиуретана. Потом вот такие вот резиночки. Эти резиночки очень важные. И это было вот так. Оп! Смотри. Даже на новых, даже есть оригинальные штучки, куда оно, понимаешь, одевается. Понимаешь? О! И немецкий тюф скажет, ничего не скажет, потому что не видно полиуретана. Это самое главное, потому что немцы со своим тюфом. Это, по-моему... А, нет, это вот здесь. Или... Короче, не помню. Это здесь. Или вот на этой. Или на этой. Подайте пройти. Нет. Значит, на ту все-таки. Но не важно. Короче, эти резинки тоже можно сделать из полиуретана. Но я думаю, что это не нужно. Еще нужно одеть вот эти резинки. Это одевается вот так вот. Да, тут написано фронт и так дальше. Типа защитные. Но это я потом все одену. Теперь можно эту взять и поставить на место. И это было вот так. Вот он себе вот тут вот так вот повисит пока. Опоры на месте? Интересно, полиуретан? Пишите комментарии. Все, я ушел, только не в пещеру. Готово. Этих шлангов здесь точно не будет. Вот такая была. Вот такую сделал. Сейчас она сюда, оп. У 3000 GT от кузова идет резиновый шланг сюда. Потом идет железная вставка. И резиновый шланг в суппорт. Красиво. На месте. Еще одна трубка. 2 часика. И она готова.